Где я? Что я здесь делаю? Думал высокий эльф в мастерской. «Эй, Ландил, чего задумался?» Спросил гном, стоящий неподалеку. Да так, ничего. «Тогда, может, займешься моим мечом?» Эльф прошел в глубину кузницы. Он чувствовал себя странно, как будто никогда не был здесь, но в то же время прекрасно знал, что делать. Под звучными ударами молота закаленная сталь приобретала новую форму. Мехи магическим образом раздувались самостоятельно. Закончив работу, кузнец отдал меч гному. «Славный ты парень, Ландил. Даже нашим умельцам далеко до тебя», — сказал гном, осматривая эфес. «Спасибо, друг». «Сколько с меня?» 30 золотых. «Твои услуги не дешевеют со временем. Но ради такой работы можно и раскошелиться». Сон оборвался. Я открыл глаза. Все было так реально. Я чувствовал жар раскаленного металла, ощущал надетые рукавицы, знал, как обращаться с молотом, словно кто-то шептал мне на ухо, что делать. И этот гном выглядел таким знакомым. Хватит, пора вставать. Реальность была далека от моего сна. Серые тучи, многоэтажные дома, топот соседей сверху. После завтрака сел за ноутбук. По крайней мере, здесь я могу укрыться от повседневности. Пальцы стучали по клавиатуре, рождались новые тексты, новые рассказы, новые стихи. Писать про дизайн интересно. Куда хуже дела обстоят с мойкой автомобилей. Но зато всегда узнаю что-то новое. Медицина, логистика, искусство. Любая тема сложная, пока ты не разобрался. Но стоит понять основные принципы, и ты уже чувствуешь себя как рыба в воде. Хорошо, что я могу работать удаленно, составлять свой график, не зависеть от коллектива и выбирать заказы. Ты пишешь и сразу видишь результаты. Это так приятно. Да даже если тема скучная, можно получать удовольствие. Опыт — это просто опыт. Он не плохой и не хороший. Мы сами даем оценки. Механика так же интересна, как и кинематограф, а нелинейные уравнения дадут фору любой книге. Все это лишь разные инструменты познания. Номер один. Закончив с работой, я прогулялся в парке неподалеку. Свежий воздух, пение птиц, оживленные разговоры и игры детей. Природа просыпалась, а вместе с ней просыпались и люди. Пора возвращаться. Поужинал, теперь можно и отдохнуть. Написать что-нибудь для души, почитать или просто поваляться в постели. Ах, это чудесное предвкушение отдыха. Оно всегда воодушевляет. Так увлекся книгой, что ночь застала меня врасплох. Посмотрел на часы — 3:15. Да, надо завязывать с этой привычкой полуночничать. Я выключил свет и погрузился в мир снов. Кто я? Пронеслось в моей голове. Все было как и в прошлый раз. Но если раньше я наблюдал со стороны, то теперь был внутри эльфа. Я бросил взгляд на свое отражение в блестящем щите. Длинные темно-русые волосы, голубые глаза, заостренные уши, внушительный рост, рельефные мышцы рук, плоды работы в мастерской. «Твое имя Ландил. Ты один из 3 великих мастеров Лиги Механиков Юга», — произнес голос в моей голове. «Я сошел с ума?» — спросил я. «Нет, ты слышишь меня, потому что я часть души Ландила». «Ты ведь сказал, что Ландил — это я, а теперь говоришь, что ты часть его души». «Это долгая история, а работы много. Скрип болтов не помешает нам. Займись паровым танком до урода». И хотя я никогда в жизни не видел никакого доурода, я знал, где стоит паровой танк. Я взял инструменты и направился в другую комнату. Танк был на месте.
Эльфы Натриэла всегда славились гибкостью. В них непонятным образом сочеталась любовь к искусству и к механизмам. Мудрые, но сильные, изящные, но крепкие. Эльфы Юга были мудрые и искусные. Машины и оружие, сделанные в стенах Награндила, считались лучшими во всех 7 королевствах. И как это часто бывает, слава едва не сгубила народ Натриэла. Империя Арков, расы людей, прозванных темными, узнала о мастерах Награндила. Темными? Кто они? Перебил я, орудуя гаечным ключом. Хороший вопрос. 300 лет назад из призрачного мира явился лорд демонов Израил. Он предложил людям бессмертие, почти за даром. Всего одно условие – испить демонической крови. Нашлись глупцы, выбравшие такую участь, тьма поглотила их. Все светлое исчезло, оставив место лишь алчности, злобе и жажде власти. Они основали свою империю на севере и назвали столицу Арканум, что на языке демонов значит «дом избранных». Их кожа потемнела, лица стали морщинистыми и бледными. Дар демонов дорого обходился людям, но их это не волновало. Завоевать мир – вот единственное, чего они хотели теперь. Их способности к магии тьмы и призыву демонов улучшились. Мало кто мог противостоять такой силе. Лишь Аладримы, создание из чистого света, живущее на восточном хребете Туманных гор, сдерживали натиск. Тогда темные решили захватить Награндил и заставить мастеров выковать зачарованное оружие. Сперва мы сопротивлялись, но потери были чудовищными. Лишь 3 мастеров обладали необходимыми знаниями, чтобы привлечь внимание арков. Алан, Марнак и Ландил. Тогда мы нашли изящный выход. Какой выход? Спросил я, заканчивая работу над танком. Когда я закончу, ты все поймешь. Мы с братьями отправились в город магов, Эргонат, и обратились к магистру с просьбой. Лишь мастер, проведший 1000 лет в кузне, может выковать зачарованное оружие. Даже если частичка его души будет не на месте, ничего не получится. Магистр Лоярд помог нам, но он не сказал, что заклинание несовершенно. С тех пор львиная часть наших душ блуждает в пространстве между мирами. Мы можем делать всякую мелочь, но большинство знаний и умений утеряны. Порой сложно вспомнить собственное имя без людей вроде тебя. Когда ты спишь, энергия идет в никуда, а здесь ты помогаешь мне. Люди не вечны, поэтому мне приходится постоянно искать новых помощников. Я не буду заставлять тебя, у меня был подобный опыт, и ничего хорошего не вышло. Я даю тебе выбор: окунуться в чудесный, неизведанный мир и помочь армии света, либо и дальше проводить ночи в бесцельных грезах. Решай. Я согласен, ответил я. Теперь я всегда ощущал присутствие кого-то в моей голове, не только ночью. Он помогал мне, рассказывал истории, а во сне я жил второй жизнью. Жизнью, где существуют порталы, жизнью, где есть великаны, жизнью, где каждый шаг имеет значение. А если тебе понравилось это видео, то не забывай, что внизу есть такие замечательные кнопки, как лайк и подписаться. Всем удачи и пока-пока.